Офіцерський. ваше звання, так має бути. Фамілія Іванович. Число дісім народження. Де народилися, де проживає? Скільки стаж роки. Яке звання? Обов'язково по ще буде, віремче. Ми вас будемо любити довго, довго і довго так любити і любити і любити. Чекаєте нас скоро. скоро Будет на везучку. Саша. Маршрутку ждет. Второй. Прожевывайте, инспектор. Прошу? Прожевывайте. Кто такие будет? Гражданин Украины. А какая причина остановки водителя? Он кого-то обогнал? Да. Кого? Да. Что «да»? «Де ланос»? Он кого-то обогнал? Да. Кого? «Де да ладно? Да. А зачем вы документы выпускать? Да. Человек да я! Да я мне угол! Давай, ты Давай, Алло. Давай, да. Что да. ты? давай. Хорошо, давай.

Подождите, секунду. секундочку. <laughs> вот вы заставляете протокол на водителя, да. да. А вы ознакомили его с показаниями приборов? Да, Свет... По Нет, сначала... Я у нас регистратор. На перед тем как вы составляете протокол, человеку обращаюсь. надо предъявить. Что? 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 Такие Гражданин Украины, я Иди, пожалуйста, ведь чего я должен от вас отходить? А а чего? Ласка, с чего? Не мешайте мне заважать. <плес> не, не, не мешайте мне Пожалуйста, <плес> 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 Почему? Инспектор, ну, вы знаете что? Ну, вы, вы, вы вообще ну, зря даете в руки документы? Потому что по закону можете это их предъявить. Во-вторых, да, по закону инспектор, перед тем, как составлять протокол, должен э -э, ознакомить вас с материалами дела. А именно, предъявить доказательства вашего правонарушения. Светки, что потерпел. они должны дать показания. И после этого вставляет протокол на штраф. А он вообще даже ничего не сказал. Ничего не показал, просто взял и все протокол. И все. Вот. Вот есть водитель, который не согласен с правонарушением. Показывайте, где он обгонял. Что? Вот мы свидетели, мы все видели. Показывайте, Показывайте видеоприборы. Что вы зафиксировали, Давайте, давайте. Что это за прибор? Где вы его получили? получаете? Какие приборы? Не показывает. Да Нет, так видеофикацию. Запах алкоголя. Я запах алкоголю, да? Петра, что вы смеетесь? Вы что-то задерживаете? Показывайте показания прибора, составляете протокол. А как вы думаете? Какая кометика? Комедия знаете какая? Комета-то Вы остановили человека. Не будете показывать ему?

Которые крупных а а он нарушил, вы его отпустил. По какой причине? Зачем останавливать? Как, хорошо, с журналистом пообщайтесь. Расскажите журналисту, почему а так происходит. Вы останавливаете человека, говорите, что он промышленник. У вас есть роз, севочка, у вас севочка. Вы диким зачем? <laughs> вы как так кушаете что-то, пожалуйста. <laughs>